удалить почти весь кишечник. Сделай, что нужно, Сет, умоляю! Не покидай нас, Бласковец. Если выживешь, я обещаю тебе, обещаю, что все будет хорошо. Кендерлах, приведи мне доноров крови! Живо! Народ, нам срочно нужны доноры крови! Слышите? Шевелитесь, парни! Свет! Свет! Нужен свет! Сиди тут, не шуми, он идет. София, где он? София, прочь с дороги! Он же не виноват, не трогай ребенка! Не беси меня, я видел его с ней! Он же дитя, они играли, он не понимает. Ни хера подобного, прекрасно он знает, что нельзя общаться с негритосками. Я не позволю бить сына. Хватит! Ты даже не представляешь, как я страдаю. О, София, я каждый день надрываюсь все руки в кровавых мозолях. Они своими поборами с меня кожу живьем дерут. Я унижаюсь, лишь бы не прогореть. Я видел их вместе, София. Они тискались под тополем. Я этого не допущу! Я слишком долго вкалывал твою мать, чтобы потерять репутацию из-за того, что мой сын втюрился в негритоску. Рип, так жить больше нельзя. Я готовлю, мою. На мне лошади, хозяйство. Не один ты за всех страдаешь, Рип. Зря ты не закрыл лавку, как говорил мой отец. Мы всем должны. За свет 3 месяца не платили. Ты потерял все деньги, которые вложил мой отец. Ты играешь с огнем, София? Что на тебя нашло? Я не тот, с кем можно распускать язык. И не тот, за кого я вышла. Я вышла за мужчину, чья семья бы не голодала. Бог свидетель. Слышишь? Не позволю избивать сына! Заткни пасть, а не то ее сам заткну! Все вы жиды такие. Лучше всех все знаете, да? Еще дерзит мне жидовка сраная. Я женился на тебе, потому что ждал пользы от твоего папаши. А ты как камень на шее, вечно лезешь не в свои дела. Не хочешь растить малого как надо, так я сам его воспитаю. Пошел вон! Благодарная сука! В шкафу спрятался. Даже смотреть на тебя тошно. Давай еще, сопляк. Что, все, сопляк? Какой же ты убогий доходяга. Тебя всегда будут задирать, ломать об колено, заставлять жрать дерьмо. Ну и что ты им ответишь? Ты же и драться-то не умеешь. Давай хоть научу тебя люлей получать. Дыши ровнее, Бласковец. Восстанавливай силы. Мы начали важное дело. Расклад меняется. Круг Крайзао теперь на подъеме. Ты будешь нужен мне, когда мы начнем действовать. Чувствуешь, как толкается? Иди есть! Да. Да, да, ты умница. Да, Бесси, ты хорошая девочка. Никуда ты не денешься, скули сколько хочешь.
Лиззи, она не сахар, парень. Иногда ублюдков надо наказывать. Убивай или сдохнешь, старые немощные обречены. Мрази всех мастей, грязные сволочи и прочие твари из кожи вон лезут, лишь бы отнять трудовые доходы у белого человека. Мы должны вправить мозги этим гомосекам. Это твой долг. Палец на курке. Но какой же ты слабак. Весь в свою мамашу. Помни, милый. Дальше будет лучше, чем сейчас. Обречены. О, это ты. Возьми. Они тебя ищут. Черт! Они уже тут. Это теперь наша подлодка, нацисты. Вам ее не Аня, я иду к тебе. Микроволны превратят тебя в камень.